Всем привет, вы на моем канале, и сегодня у нас ремонт, то есть мы тут будем клеить обои. Сначала мы должны отодрать, что я сейчас с вами буду делать. Так. Где там несок? Где там несок, я не знаю, где несок. Кстати, я вам в конце видео покажу, какие обои купил. Как это отодрать? Подписчики, помогите, как мне это отодрать. Эти маленькие я сделаю. А вот так вот. Оп, оп. Кстати, оператор тут новый подключился, которого вы знаете, который меня снимал, когда я вам показывал покупочки. Вот эта покупка еще была там, а обои. Обои, кстати, очень красивые. Они зелененькие. Да, они зелененькие. Те, кто любит зеленый цвет, наверное, вам нравится выбор. А кому не нравится, сори. Я чуть не упала, офигеть. Так, что тут еще есть? Что тут можно пододрать? Короче, мы купили вот такие обои. Но они, извините, не зеленые, потому что забыла. Зеленые в другой комнате, вообще в другом селе. А вот это у нас такие желтенькие, если вам не видно, это желтые. Мы их сюда наклеим в нашу комнату, где мы с мамой и моей сестрой спим. Так что классные вот такие обои. И на таком хорошей минуте мы заканчиваем. Кстати, будет две таких части. Несколько. Так что всем пока-пока. Поставьте лайк этому ролику и подписывайтесь на канал. Всем пока-пока. До следующего нового видео. Пока-пока.